наш завод, еще два завода не работают. Это один север Донецкой, который находится в зоне боевых активных действий и в Орловке. А коллективы, трудовые коллективы этих заводов остались э, за предприятием, им выплачивается в полном объеме заработная плата все это время и сейчас. Вот, то естественно, в Колдина возникли определенные финансовые сложности и, в конце концов, и догнало нас. Пока мы работали, мы еще создавали определенный финансовый ресурс, который помогал. Но потом, после того, как спрос на удобрение в связи с завершением весеннего периода в сельском хозяйстве завершился, и, естественно, упали цены. Все-таки, в общем дальше все это дело продолжается, и мы не можем, в общем-то, стартовать, начать работать по причине того, что на сегодняшний день рыночная конъюнктура цен такова, что мы убыли, у нас сейчас цена селитры меньше, чем наши затраты на газ для того, чтобы произвести одну тонну селит. Если тонна селитра в пределах 130-132 долларов за тонну сейчас на рынке, то у нас только на газ, извини, газовая составляющая себестоимости э, селитры составляет порядка 138-140 долларов. Понятно, да? Поэтому, с одной стороны, причина э, того, что мы до сих пор делаем паузу пуске. заключается в том, что мы ожидаем подъема цены на рынке минеральных удобрений до уровня разумного с учетом осеннего спроса. В связи с существующими нерешенными вопросами газовики у нас в принудительном порядке не так сказать, нарушение всяких норм и требований законов прежде всего, просто принудительно закрыли задвижку подачи газа. Что это приводит? Это приводит к тому, что в аварийном режиме компрессор может вообще разрушиться. Можете себе представить, если центробежная машина, которая качает 40 тысяч кубов в час природного газа, разваливается. Что происходит? Взрыв, пожар и все остальное. Вот чтобы не допустить в аварийном режиме разрушения динамического оно было остановлено. Так что правильным образом, в тот час, раз не было запрограммации с газа, а вы просто перестали... Нет, конечно, были. Да? Были. Бы. Но э, нормальные люди, эти все вопросы, тем более, что... Э, и как раз все эти вопросы находились в стадии решения. Есть суды. Не все так однозначно, как трактовало государство. Есть суды. И вот в это время шли судебные разбирательства. Это не обязательно требовало остановки процесса. Зачем остановиться? Вы неправильно все, не в ту сторону меня ведет. Я хочу вам объяснить что в хозяйстве в процессе ведения производства на хозяйственной Между партнерами всегда, абсолютно всегда, возникают определенные, скажем, разногласия, непонимания. Форма решения этих всех вопросов является не такая, как вот мы имеем факт, что это бандитская форма. Взяли биту, пришли, набили морду кому-то, и положили в этот самый угол клинику и сказали, не отдашь, завтра еще будет хуже. Ну, примерно такой подход. А есть нормальные суды хозяйственные, которые рассматривают и определяют, подтверждают или не подтверждают. Потому что, как правило, не всегда то, что говорится одной другой стороной, абсолютно одни буква в букву совпадает. У каждого свое мнение. У нас есть судья, есть этот самый хозяйственный суд. У нас как-то раз эти взаимоотношения с, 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 с нафтогазами были в стадии судебных выборов. Поэтому вопрос заключается в том, что я считаю, что неправильно поступили, потому что вынудили нас остановить завод. Правильнее было, если вы продолжали работать, ну вот вы даже для себя оцените ситуацию, но остановились. Продукции нет, денег не зарабатывают. Я уже не беру там все остальное. деньги не зарабатывают. Потери есть, здесь, Так не только наш. 4000 тысячи человек коллектив завода потерял. Э -э город потерял, потому что когда у нас денег не было, мы их не платили. Да, потом мы их восполняли, но, как говорится, хороша ложка к обеду. Да вот. И поэтому я считаю, что таким образом это просто нанесен был убыток. Специально сделали ситуацию, когда с рынка убрали производителя минерального удобрения. Убрали дополнительную конкуренцию для тех, кто поставлял сюда минеральный удобрение. Так не все тут как бы однозначно.